1538 зарегистрировано. На дому голосуют 30 человек. Сколько уже проголосовало? На 14.00 проголосовало 248 человек на участке и 14 человек на дому. Поприносили свои калориферы и будем отапливаться сами. То есть в таком холоде как бы будем считать. То есть мы имеем право только в этом зале считать. То есть мы Готовимся морально. Я представляю волонтеров, я видел тех волонтеров, которые здесь в июне, в июле, в августе месяце были, когда людям здесь действительно реально нужна была помощь. Тут не было того фонда, который занимался скупкой голосов на протяжении последнего, последнего месяца. За последний месяц мы зафиксировали где-то около 100 фактов подкупа избирателей, прямого как набурами с гречкой, так и деньгами. Это один из кандидатов, народные депутаты. Производил. По сегодняшнему дню везде фиксируется низкая явка избирателей. Я вот около 70 участков объехал по Славянску, по Светогорску, по городам на 12 часов, где-то в среднем я видел 12-15 процентов. Есть вопросы к спискам, которые составлены по голосующим на дому. Видел вчера на одном из участков, где за вчерашний день только стопку 100 заявлений о голосовании на дому принесли сегодня, когда группа выехала с наблюдателями, там 80 человек не было дома. Вообще. ничего хорошего не ждем. То, Почему? что было, то и останется. А потому что кто хотя бы один сделал то, что обещал. Никто ничего не сделал. Единственное, что за Тегибка, да, если остановит войну, низкий ему будет поклон.